Время летит незаметно. Только закончилась первая смена в загородном оздоровительном лагере «Костер», и вот уже вновь открытие. Теперь уже второй смены. На этот раз в лагере будут отдыхать 446 девчонок и мальчишек. Эта смена получилась звездной. Из числа профильных отрядов это молодежный оркестр народных инструментов город Тамбов, наша школа искусств, ДЮС-6, наша спортшкола лыжные гонки и просто городские отряды. Дети прибыли у нас из разных уголков уже России, получается, потому что у нас здесь представлены Москва, Липецк, Ростов. У нас есть представители Саха-Якутии, из Алдана, из Магадана приехали отдыхать к нам в лагерь. Большое количество детей с области заехало. Тамбовский район, Моршанск, Мичуринск. И, естественно, наш город Котовск представлен в этой смене в самом большом количестве, потому что почти 300 человек, и это наш Котовск. Музыкальный отряд состоит из воспитанников Тамбовской детской музыкальной школы номер 2. Среди ребят победители и лауреаты, известные многим ребята. Многие из них являются лауреатами самых престижных всероссийских международных конкурсов. В том числе вот у нас есть дети, которые принимали участие в «Синей птице». 2 победителя есть. Это Соня Тюрина и Настя Тюрина. И финалист «Синей птицы» Камиль Фатыхов из Казани. В «Костер» воспитанники Тамбовской музыкальной школы приезжают не первый раз. В «Костре» мы уже 5 или 6 раз, я даже уже со счета сбился. Мы в разные лагеря ездили, а вот последнее время сосредоточились здесь, потому что очень удобно. И условия хорошие, и есть сцены, где можно выступать. В общем, все очень удобно. Софья Тюрина в 2016 году стала победительницей телевизионных конкурсов «Щелкунчик» и «Синяя птица». В «Костер» приехала впервые. Я живу в городе Москва, я занимаюсь в школе имени Гнесиных у Владислава Валерьевича Вальса. Я здесь первый год, и мне тут очень нравится. Меня пригласила моя подружка Настя Тюрина, мы с ней однофамилицы, и вот я решила поехать. Впервые в лагерь приехал Кирилл Попов, живет в Котовске, много слышал от друзей о «Костре» и в этом году решил окунуться в непривычную, но такую увлекательную лагерную атмосферу. Очень нравится, у меня тут есть друзья, есть со школы, есть с кем познакомились. Во второй смене рекордное количество отрядов – 13. Большое количество отдыхающих ребят поможет сделать предстоящие 3 недели насыщенными и интересными. Большинство мероприятий будет посвящено театру, ведь это лето в лагере посвящено году театра. Сегодня мы открываем театральный фестиваль под названием «Магия театра». У нас запланировано множество мастер-классов. Мы будем выезжать на экскурсии в город Котовск, в Котовский музей. Также у нас будут квест-игры. Пройдет множество аукционов. Также будут арт-мастерские, мастер-классы будут приезжать к нам сюда, театральные, вокальные. Также к нам приедет театр, у нас будет мини-гольф, безопасное колесо и еще очень много всего интересного. На торжественной линейке, посвященной открытию второй лагерной смены, директор «Костра» Вадим Грицай поприветствовал всех ребят, приехавших с разных уголков России. В очередной раз и наша команда бьем рекорды. 12 субъектов это у нас область и 8 субъектов у нас со страны. С 8 субъектов ребята представлены. Я, конечно, вам хочу пожелать максимум положительных эмоций. Ну и, конечно же, очень важная такая вещь, чтобы хорошая погода у нас была. От погоды, конечно, много зависит. Так что в добрый путь. Старт второй смены дан. Воспитатели и вожатые постарались разнообразить отдых детей. Их ждет масса интересных и увлекательных мероприятий. Кристина Маркова, Евгений Краснов, Котовские новости.